Ну, мы знали, в принципе, все знают, что к нам в этот тур приехал аутсайдер нашей высшей лиги. Поэтому всегда э -э, тяжело настраиваться на команду, которая ну, заранее чуть-чуть э -э, так, так, пониже класса. Что и показала сегодняшняя игра. Если вчера ребята как бы, собрались и э -э, показались с первых минут, скажем так, зрелищный баскетбол, порадовали публику, но сегодня мы видели, что первую половину, ну, хотя и как, ну, это беда, как говорится, очень многих спортсменов везде, и... сегодня не случилось чуда, как бы, и игра произошла в первой половине чересчур нервная, и никак ребята не могли раска раскачаться, вот, ну, во второй половине собрались и поставили все точки на три. И... Конечно, тяжело еще. Вообще спасибо им, что они выходят на площадку, потому что, в принципе, на сегодняшний день состояние у клуба, у команды очень тяжелое. Область, областное начальство, областная власть. То, что обещало на сегодняшний день, ничего нам не дали. И финансовое состояние команды, скажем так, критическое. Так что очень надеемся, что все-таки повернуться к нам власти, потому что даже чтобы доиграть этот сезон, ну, скажем прямо, ситуация критическая. Сколько треба еще было прошлом? Я не могу вам сказать, сколько, потому что я тренер, я, деньгами абсолютно не занимаюсь. То, есть, то что обещали, там, кто дать. Хотя бы. Пока еще не все расписано давно в газетах написано. Я сейчас скажу вам чуть на две копейки, что-нибудь неправильно. Ничего. За результатами вчерашней и сегодняшней игры, кого можете выделить и а какому накопееки свои претензии? Ну опять же тяжело кого-то выделять, потому что видите, вчера вчера дали поиграть в принципе и резерву, вот ребятам молодым, потому что ну когда команда играла, играет командно, и всегда это дает результат. Поэтому по этим выиграм я индивидуально жизни не Как вы до повернения в Лигу Венецких Зубов, которые пропустили 8 матчей? Ну, вы знаете, э, опять же, смотря с какой стороны посмотреть. Со стороны, Пусть что ставим. у всех, у стороны, с, с той стороны, если посмотреть, что все, любой клуб может оказаться в такой ситуации. И, в принципе, зачем мне э, комментировать? принятое решение Федерации баскетбола, то есть решение приняли о возобновлении команды. Вот, наверняка у нее есть там причины по которым было, и наверняка есть те моменты по которым нужно понимать, и, и со всеми может это случиться. То есть если они есть возможность им восстановиться, потому что если бы их вообще не допустили, то неизвестно бы, может быть, это было бы похороны вообще Венецкого баскетбола. Поэтому относиться к этому просто категорически я бы не стал и нужно знать все, все моменты, которые...